для парламента это большой урок, что с регламентом играться нельзя. Да? Демократия это диктатура процедуры. Вот у нас в регламенте четко выписана процедура, как должны рассматриваться э, законы. Но там не написано о том, что законы должны рассматриваться за одну минуту, совершенно без никакого обсуждения, сразу ставится на голосование, но это нонсенс. Да? Это первая позиция. Вторая позиция о том, что депутаты, и я знаю, мои коллеги готовы работать хоть каждый день, даже без там, без каникул, без выходных. Но не нужно перенагружать себя и ломать парламент через колено, когда нас заставляют по, по факту там, голосовать до 21.00. То есть это, это уже действует, скажем так, давит сильно на депутатов, и они не способны принимать четкие взвешенные решения. Вчера получилась абсолютно странная ситуация, когда за минуту до этого голосования мы планировали голосовать, в третьем чтении по факту отмену ну, уточнения к отмене кассовым аппаратам. По факту некоторые фракции надавили на то, чтобы срочно поставить данный законопроект по поводу валютных кредитов. Без обсуждения совершенно за минуту приняли это решение, и по факту народные депутаты, часть из них не понимала, за что они голосуют, вторая часть не понимала, в каком чтении они, они это делают. Поэтому это очень важно признать свои ошибки, поработать над ними и больше никогда не принимать подобных решений, придерживаться регламента. Ну и я думаю, что есть два формата, я лично буду отзывать свой голос. Потому что я голосовал за этот законопроект, я знаю, что уже очень многие коллеги тоже пишут заявление в аппарат парламента. И я думаю, даже если не повлияет то, что мы будем отзывать голоса, я убежден, что президент витирует этот законопроект, потому что он просто угрожает национальной безопасности. Сколько вообще доцельна такая реструктуризация по 5 долларов, по 5 гривен за доллар, так? Сколько вы на зараз для украинской экономики взяли безопасно? Тут нужно понять, что вообще в рыночных, у нас рыночная экономика, как ни крути, мы, слава богу, не живем в Советском Союзе, но тут опять же тоже есть свои сложности. В рыночных экономиках банки сами устанавливают такие взаимоотношения с должником, чтобы он мог реструктуризировать свою задолженность. То есть банку невыгодно банкротство, скажем так, физического лица, и чтобы банк совершенно не получил ни единственного копейки от физического лица, поэтому тут Национальный банк Украины должен дать своими положениями так таким образом прописать и дать рекомендации коммерческим банкам, чтобы те правильно выстраивали взаимоотношения с должниками и шли где-то навстречу должнику. И я уверен, что коммерческие банки будут будут идти навстречу должнику. С другой стороны, ну понимаете, но ну, откройте гражданский кодекс и посмотрите, что занятие предпринимательской деятельностью и тогда, когда предприниматели там или другие лица берут кредит там написано что это нас на они берут кредит на свой риск да то есть что непонятно что будет с валютой завтра то ли она упадет то ли она вырастет этого не знает никто и это вы видите это такая такая же такое же положение вещей в греции по факту через это происходило италия это не только украина столкнулась с этим поэтому людям и на будущее нужно быть внимательнее внимательны в своих решениях но опять же мы не можем сейчас защитить 20-30 тысяч граждан и, и, и чтобы от этого пострадало 40-миллионное 40, 40 население.